Всем привет, ребята! Приветствую на своем канале СВ Кролл. Хотела вам рассказать такую вот историю о фальш-камине. Значит, у нас здесь когда-то была печка. Это на даче. Зимой делать нечего особо, а сидеть без дела я не могу. Как бы на улице морозы, там строить клетки, еще что-то делать нереально. Потихоньку ковыряюсь в домике, когда приезжаю сюда на выходные. И вот у меня, значит, вот эта печка, в общем, мы ее разобрали. Но осталась вот эта вот такая вот выступающая ее часть. То есть мы, получается, здесь это все срезали, а вот это осталось. И сам, естественно, выход остался. Еще на крыше там 3 метра, значит, идет из кирпича сложенная труба, и только потом выходит тонкая, такая круглая на крышу. В общем, мой муж предложил, чтобы не мучиться, не ковыряться, все это не разбирать, и на крыше, как говорится, тоже и дырку не оставлять. Предложил закрыть это все гипсокартоном. Я тут покумекала, и у меня родилась такая вот идейка сделать фальш-камин. И вот что получилось. Значит, построила я, сложила все это из газоблоков, он очень легко пилится, так как я это делала в основном сама. Муж там изредка мне помогал, когда видел, что уже я устала. В основном, конечно, сама. И вот эти газоблоки легко пилятся ножовкой. В общем-то, сложила весь постамент. Здесь, значит, тоже проложены вот так вот 2 огромных во всю длину газоблока. Нет, 3, да, 3 даже. Лежат они на металлическом уголке. И все это облицовано такими вот небольшими гипсовыми декоративными кирпичиками. Не кирпичиками, они настолько тонкие, просто имитация под кирпич. Они такие вот, я не знаю, прям совсем тонкие, как кафель. Вот. Была у меня вот такая вот столешня длинная, не стали ее резать. В общем, образовалась у нее вот такая вот ниша. Ну и здесь посадили нашего волка. Заходи, если что. Пока еще не придумала, что делать с нишей. Ну, пока пусть волк посидит. Так, сюда воткнули электрический камин. Он вообще-то светится. Здесь, значит, лежат дрова. Как бы вообще это обогреватель. Там вот 2 спиральки, все такое. Ну, а сверху вот это вот, типа, дрова лежат, и они, как бы там есть лампочки 2, они мерцают, и как бы вид тлеющего. Но пока еще не подключили, это надо там все будет доделать. В общем, немножко тут косяк такой получился. В общем, оставили там прорезь для того, чтобы туда протянуть провод для розетки. Ну, соответственно, и с этой стороны тоже. Ну, я не подрасчитала этот лаз. Ну, вернее, пока я его